С вами продолжение. С вами продолжение репортажа. Идем в библиотеку. Быстрей, быстрей, быстрей. Еще быстрей. Стой! Стоять! Там мой дед! Вставай на пешеходнике. Так, я сходил ненадолго. Несемся со всей дури. Спорим, сейчас их не догоню. Ема, недалеко еще. Ну ладно, ничего, догоню их. Здесь летим. Да. С кем? С бабушкой, с дедушкой. Да сейчас догоним. Никуда не денется. Фух. Жара полная. Что творите? Через не пешеходник. Вообще с дуба рухнули. Согласен! Вообще охерели. Сука, вообще, я в шоке. Мы с Ольгой Александровной перебежали. Пожалуйста. Охеренели. Охеренели. Вообще в шоке. Какой тебе лучший вожатый? Фух. Да ладно, я шучу. Я шучу, Кира. Я буду с вами. Что ты меня передразниваешь? В смысле, я смотрел. Крестная? Что я красивая, а не адекватная? Погнали свой красив. Я лапу. Через двор. Крестный. Крестный, а не крестный. А правда крестный или крестный? Крестный. А не хрестный? Крестный. Да, слово крестить. А не крестный. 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 Хрен. Крестный. Хрестнул. А слово что, он хрестный, что ли? Ой, блин. Данил, ты дурак? Я снимаю репортаж. Маши, всем привет. Погнали ко мне домой на чаек. Я не вынесу тебе воды. Обойдешься. Я вам могу только пакет скинуть. Давай. И вот тут Саня Лена уже. Я к нему в гости зайду. Вынеси мне воды, там, не знаю, сок. А я тебе не вынесу. Да. Хочешь в столовую? Не хочу. И она тебе не хочет, правильно? Я тебе могу только пакетик с 5-го этажа скинуть. Пакетик? Нормально? Зачем мне пакетик? Он с водой будет. А, смотри, пакетик, ладно. Мне без разницы, откуда пить уже. Главное ловить его. Главное вода. Биби! Это кто? Мы что знаем? Ты дура, что ли? Он так дружелюбно машет. Быстрее в библиотеку! Да. Ой, это же я тут фоткался. У меня есть ВК-фоточка такая. У меня 84%. Сделай рекламу вот такого ВК.
Ну все, заходим. Сделайте рекламу ВК. Нет, обойдешься. Чего? Ты меня не рекламируешь. А где это рекламируется? Ты должен меня рекламировать. Я не знаю где. Могу сам тогда. Здравствуйте! Попить можете здесь. Попить? Попить? Да, всякие сладости. Да, проходите. 100%. Я не хочу пить. Там из раковины. Попить. Она из унитаза вообще. Фу, невкусно. Она сосадка. Там смотри, как это будет. Она сосадка. Садитесь вперед. Данил! Данил Фейерверк! Иди сюда. Да погнали сюда. Ты что, дурак, что ли? Вот сюда быстрее садись. Вперед, все вперед. Вперед здесь садитесь. Уроки дружбы. Уроки дружбы. На передние садимся, рядочки. Уроки дружбы. На передние садимся, рядочки. Так, Захар, я тебе замечания не делаю, давай. На передние садимся. На передние садимся. Передай всем привет. Как фотографировать? Самую одну фотографию можно. У меня мушка. Пожалуйста, сюда, ребят. Присаживайтесь, ребят. Пересядьте, пожалуйста, сюда. Присядемся туда. Туда. Да ты обнаглел. Пересядьте, пожалуйста. Это получится снимок красиво. Так, Жень, пересаживайтесь ближе. Вот попроси. Куда, Так, я тебе. Захар, вот сюда, Захар. У вас Быстро. какой отряд-то? Не сюда. У нас третий. Сникерсы. Блин. Давайте фоточку на память. Захар, я сейчас вот сюда посажу. Садитесь, садитесь. Вот сюда нажми. Вот. И нас фоткай. Данил, тупой. Мальчик Надежда Ивановна. Так, ну что ж, ребята, здравствуйте. Здравствуйте. Уже были. И вот если вы посмотрите на экран, сегодня мы с вами поговорим о дружбе. Скажите мне, пожалуйста, знаете ли вы, что такое дружба? Да. Так, ну подскажите мне, что такое дружба? Ну, а еще, ну бывает, что ссорятся, не всегда есть, что прям гладко все проходило. А чем еще? Когда люди дружат. Когда люди дружат. Правильно друг другу. Что еще может быть?